Если у вас все еще тормозит YouTube, мы собрали способы, как его ускорить в одном месте и регулярно их обновляем. Ссылка в описании. 24-й год заканчивается гибелью граждан Азербайджана, Казахстана и России в авиакатастрофе под Актау. И экологической катастрофой под Анапой, одной из крупнейших в истории нашей страны. Очень хочется, чтобы на Новый год не случилось ничего такого, что омрачило бы праздник. Но предсказать мы не можем. Я помню, как 31 декабря прошлого года вместо новогоднего обращения, о котором вы просили, пришлось выпускать траурное видео. Вооруженные силы России и Украины обменялись ударами по мирным городам. С обеих сторон погибли десятки граждан. Мы тогда рассказали о двух погибших – россиянке Светлане Гайдуковой и украинце Викторе Кобзистом. Вот и сейчас, под Новый год, снова гибнут люди. Утром 20 декабря российские ракеты полетели по Кривому Рогу, Херсону и особенно по Киеву. Весь мир облетели фотографии с разрушениями на фоне киевского костела Святого Николая. А Святой Николай на Западе ассоциируется с Санта-Клаусом. И случилось это как раз в преддверии Рождества по западному календарю. Такая вот дуэль, о которой Путин сказал за день до этого. Если вот те эксперты западные, про которых вы сказали, так полагают, пусть они предложат нам, и пусть предложат тем на Западе и в США, кто им платит за их анализ, произвести некий такой технологический эксперимент, ну, скажем, такую высокотехнологичную дуэль 21 века. Пусть определят какой-то объект для поражения, скажем, в Киеве. Сосредоточат туда все свои силы ПВО и ПРО, а мы нанесем туда удар орешником. И посмотрим, что будет. В 11 часов российская Минобороны пояснила, ракетные удары по Киеву – это ответ на обстрел предприятия «Комбинат Каменский» в Ростове-на-Дону. Якобы российские ракеты были запущены по Киевскому конструкторскому бюро «Луч» и установкам ПВО. Все цели, мол, достигнуты, объекты поражены. Но фотографии из Киева говорят об обратном – был обстрелян сам город. Уже в середине того же дня ВСУ сделали примерно то же самое. Неизбирательно обстреляли город Рыльск в Курской области. Небольшой 15-тысячный городок. От ракет пострадала значительная часть застройки. Погибли не менее 6 человек, включая одного ребенка. Знаете, когда у нас все спокойно, размеренно, стабильно, нам скучно. Застой. Хочется движухи. Как только начинается движуха, все свистит у виска. И секунды, и пули, к сожалению, и пули сейчас свистят. Так нам страшно. Ужас, ужас. Ну, ужас. Но не ужас, ужас, ужас. В Рождество обмен ударами повторился. Российские ракеты и дроны ночью полетели по Кривому Рогу, Харькову, Днепру и Кременчугу. На утро ВСУ нанесли массированный удар по Львову. Он, как и Рыльск, расположен в Курской области. Этот регион России в новостной повестке занимает то же место, что Белгородская область год назад. В этих живописных местах с огромными полями подсолнухов не было никакой войны больше 80 лет, с 43 года. Сейчас же Курская область – поставщик не только подсолнечного масла, но и регулярных новостей категории «Жесть». Недавно мы рассказывали про местный городской паблик во ВКонтакте «Суджи бесплатные объявления». Из доски объявлений он превратился в политизированное сообщество жителей Курской области. Причем это сообщество нельзя назвать ни провоенным, ни антивоенным. Люди, пишущие там посты и комментарии, в основном брошенные государством беженцы, чьи дома или разрушены, или остались в зоне, занятой украинской армией. Оставшись без всего, беженцы в этой группе высказывают такую позицию. Они в равной степени считают своими врагами как Украину, так и политическое руководство России, вместе со всей пропагандистской обслугой. Мол, одни бьют по ним с фронта, другие с тыла. В ноябре сообщество «Суджи бесплатные объявления» смогло вывести людей на митинг на центральную площадь Курска. Тогда Роскомнадзор заблокировал пост, призывающий выйти погулять, а суд оштрафовал одного из беженцев, назвав его организатором незаконной акции. Его товарищи оперативно собрали ему денег на штраф. А посты с ледяной ненавистью к Путину почти вытеснили антиукраинские публикации. На днях сообщество беженцев решило организовать новый митинг в Курске. Тогда Роскомнадзор заблокировал не отдельный пост, а всю страницу целиком. Хотя с VPN она все еще открывается. Среди последних постов в группе были отклики на
реплику Путина о движухе. А что, приграничье? Скучно нам было жить? Вот ВВП жизнь нам и разнообразил? С улыбочкой. Давайте, путинофилы издалека, расскажите нам, что мы ничего не понимаем в политике. Научите нас родину любить. Беженцам прямая линия с президентом страшно не понравилась. Хотя Курская область там была упомянута несколько раз. Нельзя прям сказать, что частично оккупированный регион совсем обошли вниманием. Путин пообщался с одной из беженок, Татьяной Николаевной Зибровой. Она жительница Большесолдатского района, опустошенного войной. Именно жители таких районов в ноябре митинговали в Курске. Путин Татьяну заверил, все будет восстановлено. Эту фразу он повторил несколько раз, мол, обязательно все сделаем, не сомневайтесь. Прямая цитата. И в завершении Путин сослался на своего назначенца, исполняющего обязанности губернатора Александра Хинштейна. И очень рассчитываю на то, что и новый руководитель региона, который назначен в Курскую область, он, в принципе, человек опытный, умеющий работать напрямую с людьми, я поэтому туда его и назначал. Он длительное время работает в Государственной Думе, с избирателями со своими напрямую работает, умеет это делать. Вот надеюсь, что вот так и будет. Индивидуальная работа с каждым будет налажена. Однако Хинштейн этот в ходе уже своего общения с народом уточнил. Восстановить все у государства, мол, денег не хватит. Ведь надо и снаряды на что-то производить. Так прямо и сказал. И зачем-то привел в пример баню, как некое излишество. Дескать, если у кого-то на участке сгорела баня, так уж ее-то восстанавливать за госсчет будет слишком жирно. Депутат Госдумы, видимо, не в курсе, что баня в деревне не то же самое, что в Москве. Там люди вообще-то моются. Они проводят культурный досуг между парламентскими заседаниями. Потому что должен быть постоянный диалог. Государство все 100% расходов на себя не возьмет. Мы не компенсируем разрушенную баню. Не потому, что мы не хотим этого сделать, а потому, что нам предстоит, вы представьте, сколько сел, поселков, дорог всего уничтожено. Школы, больницы, поликлиники, магазины, аптеки, дома ваши. Мы за счет чего это все будем восстанавливать? А у нас еще и СВО продолжается. А СВО высокотехничное. Нам надо землю освободить. А у нас, извините, каждый снаряд стоит денег. Значит, это все идет из бюджета. Владимир Соловьев в эфире «Россия-1» не только поддержал уважаемого Александра Евсеевича, но и даже развил мысль. Местных жителей, которые смеют что-то с Хинштейна спрашивать, он назвал чертями и вымогателями. Александр Евсеевич вообще большой молодец. Мы много лет его знаем. И он сейчас просто все время там, день, ночь. Очень большой кредит доверия. Да, потом в Москву договариваться, все время выбивать. А зато я смотрю, как сразу черти вокруг оживились. А как же. Пытаются покусывать. Притом, кого там только нет. От криптохохлов до мелких местных вымогателей. По такому принципу. Я сейчас наеду, позовите, как предыдущий, денег дайте, я отъеду. Сажать их надо. Просто сажать. То есть они вообще что о себе возомнили? То есть они что о себе эти черти возомнили? Верховный принял решение. На тяжелейший участок работы поставил человека очень серьезно, очень профессионально. Чтобы эти черти свои мелкие гешефт пытались, что ли, выторговать? Допрыгаются. Некоторую, мягко говоря, оторванность российской властной верхушки от россиян на днях подсветил коллективный Z-Telegram. Там распространилась такая картинка. Нейросеть накануне упомянутой прямой линии подсчитала 10 самых ожидаемых вопросов Путину. В топ-5 вошли и пенсии, здравоохранение, тарифы ЖКХ и инфляция. Но на первом месте вопрос, когда завершится СВО и что будет с мобилизованными. Как нетрудно догадаться, за 4,5 часа общения президента с гражданами слова «мобилизованный» и «мобилизация» не прозвучали ни разу. Даже на экране не появились. Хотя по сложившейся традиции на мониторах в студии возникали всякие крамольные фразы. Подобные стоп-кадры легко найти в интернете. Они создают иллюзию, будто все не было срежиссировано заранее. Однако на слова «мобилизованный» и «мобилизация», видимо, был поставлен фильтр. Совсем скоро будет 3-й Новый год, который многие россияне встретят без своих близких, без мужей, отцов и сыновей, братьев или друзей. В какие-то моменты кажется, будто проблема мобилизованных сошла с повестки. Проблема по меньшей мере 300 тысяч граждан, которые не за миллионными выплатами ушли на войну, а были угнаны туда принудительно. Но тема не ушла с повестки, а просто перестала быть инфоповодом. Ведь с точки зрения новостной ленты не происходит ничего нового. 27 месяцев гражданские люди, которых выманили в военкомат на сверку документов, а то и просто подловили у выхода из дома,
Все они, как и прежде, продолжают гибнуть на фронте. Поименно известно 10 105 погибших мобилизованных, что, увы, не новость. Однако семьи и друзья этих граждан никуда не делись, а это миллионы людей. Нет ничего удивительного в том, что судьба мобилизованных стала вопросом номер один. Его массово отправляли на прямую линию и в текстовом виде, и в формате видео. Курская область – это тема, которую официоз еще более-менее может переварить. Путин заявляет, частичная оккупация региона – это не баг, а фича. ВСУ, мол, оказались в капкане, где в полном составе теряет целые дивизии. А добрый царь местным жителям потом все восстановит. Кроме бани, конечно, о чем сказал уже Хинштейн. А Соловьев поверх шлифует риторическим вопросом: «Чего вы себе возомнили, вымогатели?» Но тема мобилизованных, она для системы неперевариваемая. Поэтому сейчас власть ее как может игнорирует. И неважно, для скольких миллионов людей она является важнейшей. В нормальной ситуации мы, вслед за отдельными провоенными авторами, тоже посетовали бы на пропасть между властью и гражданами. На то, что руководство страны, словно в фильме «Кинзадза», живет на отдельной планете. Но ситуация ненормальная. Теперь всякое свидетельство того, что Путин со своей свитой явно живут на какой-то другой орбите, даже, можно сказать, вселяет какую-то надежду. Оно дает понять, где надстройка, а где базис. Надстройка, если не сказать нарост на России, это публика вроде Соловьева и Хинштейна с Путиным во главе. А люди, живущие в стране, это база. Граждане отнюдь не увлечены орешником, дуэлями с НАТО и прочей движухой, так как хотелось бы путинскому официозу, да и вообще скорее никак. У граждан есть свои насущные вопросы из совсем других областей. И даже если эти граждане не придерживаются наших с вами антивоенных взглядов, как, например, некоторые участники группы «Суджа. Бесплатные объявления», это не значит, что они с властью заодно. В их картине мира ВСУ и ВВП могут быть врагами одного порядка. И для таких наших сограждан важно находить правильные слова. Да, взгляды у нас пока что разные по некоторым вопросам, но мы все в одной лодке. У пассажиров этой лодки и у моллюсков, которые облепили ее дно, интересы разные. Пассажирам интересно, куда они плывут, куда пропадают их соседи и почему в корпусе течи. На дно пассажиров не тянет, они вычерпывают воду как могут. И такое вычерпывание стало образом жизни многих наших соотечественников. Хоть ведром, хоть кружкой граждане делают то, что могут здесь и сейчас. Массово закидывают прямую линию вопросами про мобилизованных, показывая, чего стоит эта прямая линия. Некоторые выходят на митинг, если у них есть ощущение, что власти побоятся акцию разогнать. Люди мобилизуются, и совсем не в том смысле, как нужно власти. Они мобилизуются, когда у них возникает ощущение, чувство, что можно сделать что-то легально, без риска для себя. И речь не об актах гражданского героизма, хотя есть и такое. Большинство проявляет активность тогда, когда коллективное действие не предполагает немедленного наказания. Сюда, например, можно отнести гигантские очереди из желающих оставить подпись за выдвижение Бориса Надеждина. Многочасовые очереди людей, готовых не только поставить подпись, но и переписать все свои паспортные данные в пользу антивоенного кандидата. Кто это видел в начале года, тот не забудет никогда. Особенно на контрасте со скучающими сборщиками подписей за Путина, к которым никто не подходил. Той же зимой случилась другая история. Сотни, если не тысячи людей самоорганизовались, чтобы найти кота, которого вышвырнули из поезда. Тот случай мог остаться примером жестокости, на который способен человек, но стал примером единения. Из ниоткуда возник чат в Телеграме, толпы волонтеров, желающих помочь, хоть как-то починить окружающую действительность. Верно тогда написала журналистка Екатерина Винокурова. Код Твикс — это стихийный общественный протест в единственно разрешенном формате. Тысячи людей в жуткий мороз пошли искать кота, потому что глобально есть ощущение бессилия. Значит, надо искать кота. Искать хоть для одной истории счастливый финал, который у нас просто забрали. Увидеть хоть какой-то свет в конце мрачного тоннеля. Прямо сейчас новый пример стихийного объединения людей в стремлении починить в этой жизни хоть что-то мы наблюдаем под Анапой. Прекратить обстрелы городов и сделать так, чтобы люди перестали гибнуть, чтобы воссоединились семьи, прекратить войну. Все это задачи без очевидного решения. Но с мазутом все предельно ясно. Берешь и складываешь его в мешок. Кубометр за кубометром. Чем больше сложил, тем сильнее сгладил последствия катастрофы.
Тоже относится и к спасению пострадавших от катастрофы птиц. Тут отчасти повторяется история с котом Твиксом. Собраться для спасения людей – преступление. Но помогать животным можно. И люди со всей России принялись помогать. В нашей стране малая группа деятелей вредит, а большие группы граждан как могут сглаживают последствия этого вредительства. И речь не только о разлившемся мазуте. Одни сажают, другие массово пишут письма заключенным. Одни бросают в топку войны города и села, другие помогают беженцам. Тут лишний раз хочу напомнить про наш проект «Разместим». Он работает. Он создан для тех, кому нужно уехать ненадолго или надолго из опасного приграничья. Суть проекта в том, чтобы напрямую связать тех, кому необходимо жилье, с теми, кто готов его безвозмездно предоставить. А таких людей много. Уже удалось разместить почти 150 семей. Это только те, кто решил нам сообщить, рассказать о том, что они разместились. Совокупно это несколько сотен человек. Вы можете помочь проекту, предложив через Telegram-бот жилье беженцам на тот срок, на который можете его предоставить. Или сделав пожертвование на оплату работы операторов колл-центра. Они проверяют все объявления. Если же вы сами нуждаетесь в размещении, не стесняйтесь попросить о такой помощи. Все ссылки в закрепленном комментарии. Неравнодушных людей действительно много, и количество предложений о размещении обычно даже превышает количество запросов. А что же сумеют совершить неравнодушные люди в нашей стране, когда смогут выйти из режима перманентного вычерпывания воды? Когда смогут в мирной обстановке заняться созиданием? Это и будет та самая прекрасная Россия будущего. Без кавычек и без иронии. Ну а пока делаем, что можем и как можем. До завтра.